Господи, почему я раньше не додумалась так приготовить куриную грудку? Это просто пальчики оближешь. Берем куриное филе, хорошенько его отбиваем, делаем сырную шапочку. 200 грамм сметаны или майонеза, одно яйцо, 2 вида сыра, у меня моцарелла и твердый легкий сыр, чеснок у меня с томатами и секретный ингредиент кукурузный крахмал, 1 столовая ложка. Нужна она для того, чтобы сырная шапочка не растеклась, а осталась на отбивной. Все хорошенечко ровненько выкладываем, отправляем в духовку, разогретую предварительно до 180 градусов на 20 минут. Достаем и наслаждаемся. Это очень вкусно. Вы так точно не пробовали. Это не просто посыпать сыром. Это самая вкусная отбивная в моей жизни.